Часть 5. Господь никогда поругаем не бывает. Человека может обмануть, Бога нет. Перед Богом не оправдаемся. Трудящегося любит Бог. Либо трудиться, либо молиться с земными поклонами, либо болеть и ходить под себя. Молиться всех тяжелей. Человек не хочет трудиться, спит днем и ночью. Жить не хочется, умирать не умирает, и жить не живет. Прививайте детям труд. Оторвали человека от земли, кровь лилась рекой. Раскулачивали и разложили. Держите автономию в руках ваших. Все питание закончится и будет только сыт, кто своими руками будет трудиться, от рук своих питаться. Везде была засуха, здесь встала туча, и 5 часов лил дождь, только здесь была картошка. Господь творил все из минерала воды водою. Все сокрыто от людей, ум есть, а при вскрытии нет. При вскрытии сердца нет, не находит в нем любви, но она есть. Есть душа, но никто из врачей ее не видел. Разуму его не из числа. Небо повелевает, земля исполняет, по нам и правители. Без Бога и жить не хочется, тоска и уныние. Благодарите за хорошее, за плохое. Когда наполнится мера скорбей, тогда и придет облегчение для России. Понуждайте себя идти в храм. 10 раз Господь воздаст. Бог прославляет прославляющих Его. Слава земная только до могилы, а небесная благодать не иссякает. Много исцелений. Начинайте день с Ним и заканчивайте с Ним. «Не должен тебе иметь жены брата твоего», сказали уста усекновенной главы Иоанна Крестителя. Все оцепенели, и пир превратился в траур. Пойдет брат на брата, русский на русского. Попустил Господь революцию, и закончится революцией. Все военные действия у России были освободительные. В каждом полку и на каждом корабле был священник. Ничто так не помогает, как ночной псалтирь о здравии и упокоении. Ночью 2 кафизмы идут за 20. Весь псалтирь. Если вычитывать ночью весь псалтирь в течение года, вымолишь весь род до 7 колена. За человеком 1 демон, за белым священством 12, а за монахом 40. Душа только расположилась к Богу и покаянию. Господь дает благодать. Не судите и не судимы будете, не знаете, какая сила души в человеке. Он может за час принести такое покаяние, что перекроет труды многих пустынников, 30 лет подвязавшихся. Бойтесь судить священство. Это большой грех. Идите не к священнику, а к Богу. За всякую досаду и нестроение благодарите, бескровные мученики, век лжи. Чистая вера сохранится только в средней полосе России. Больше нигде, везде будут искажения. Эта война будет на уничтожение народов. Будьте в Боге. Господь 12 ночи родился, в 12 молился, и в 12 воскрес, и придет 12 ночи. Кто скажет первый простит, тому и награда. Любовь покрывает множество грехов. Мы неоплатные должники перед родителями. Они жизнь нам дали. Как они ходили за малыми, теперь за ними, за старыми. Господь родился и сбоку пройдя, не нарушив печать девства. Господь показал смирение, родился в вертепе. Его ждали в высших кругах, а он родился в яслях. Ему места не было в гостинице. Покаяние – самый высокий добродетель. Магма выйдет из недр земли, и море сгорит. Господь торопит время. Ночью молитву в 10 раз сильнее. Вставать сразу немедленно. Быстро себя отмолишь. Иосиф Волочки давает помощь в рассуждении. Особенно это надо знать студентам. А Феодосий Черниговский – клиросное пение. Вот это просите у них.
Послушание выше поста и молитвы. Господь за послушание продлевает жизнь. Кто посещает храм, Господь благословляет невидимо, за труды плоды. Благодать легче получить, чем удержать. Господь и зло превращает в добро. Благодать достигается плодами. В Боге и здесь легко, и там надежда. Перед смертью предвкушает радость, нет страха смерти. У грешников мучения, чтобы хоть здесь их немного почистить. До 40 лет вино не вкушают. Когда организм идет на убыль, тогда вина немного. До 7 лет младенец, с 7 до 40 отрок. Рукополагают после 40 лет. Радуйтесь, что вы православные. Кого люблю, того наказываю. Благодарите Господа за тех, кто не благодарит. Где деньги, там зло. Весь в деньгах ищут, как покомфортнее прожить, только не Бога. Соломон просил у Бога мудрости и справедливости. Не просил душ врагов, состояния. За это Господь дал все. Соломон испытал все блага и сказал: все суета-сует, нет ничего больше, чем быть в Боге. Этот век проходит, все ржавеет, оскудевает и сливает. Стремитесь в вечность, 8-й день. Живем в веке скорбей, бескровные мученики. Последние будут спасаться скорбями. Святые много понесли трудов, а последние ничего не понесут и будут выше святых, если только будут в Боге. Мы не заботимся о своей душе, о плотском заботимся больше. Как надумает в храм неотложные дела, или расхворается человек. В храм шла больная, пересиливая себя, на полдороги здоровая. Спешите делать добрые дела. Посрамлю мудрость века сего, компьютеры, телефоны, комфорт, все подлежит разрушающей силе времени. Когда Захея коснулась благодать, воскликнул: «Полимение раздам». Он был очень богат. Господь пришел грешных спасти, а не праведных. Идите к Богу, а не к кому-то. Никого не осуждайте, блюдите себя. И к Макарию Великому подступили бесы за несколько минут до смерти. «Ну, Макарий, ты святой». «Нет, я еще пред вами». Ловит до последней минуты. Держите понедельник в тайне. Отъемлется страх смерти, открывается день смерти. Все бесы в черном, только без блуда в красном. В 17-м году получил власть. Литургия велика, что не прикрыть ее, если молиться сутки. Как прекратится жизнь на земле? Не будет дождя, влаги, земля полопается, будут глубокие трещины. Садите освященную вербу около колодцев, и будет вода, хоть немного, но будет. Будет привлекать благодать. Перед рытьем колодца прочитать молитву на рытье колодца, потом на освящение. Жизнь закончилась, остался один конец. На ходу молитесь, некогда стоять в углу, как раньше. Откупитесь на всех 20 мытарствах, если будете в молитве. Здесь кое-как, лишь бы там было хорошо. Силуан Афонский болел 17 лет, подвязался на Афоне. Собрался домой уезжать, и Господь дал ему силы и исцелил. Когда уже не ждешь, приходит помощь. Ворон питал Илью в пустыне. Они бросают своих птенцов, а по благодати Божией прилетал и кормил. Радуйтесь, что вы православные. Иным болезни, иным скорби, этим исправляет и спасает. Благодарите за все. Иоанн Богослов, апостол любви, взят живым на небо. Он придет окончить евангельскую проповедь с Ильей и Енохом, которые взяты живыми на небо. Придут умирать и обличить его. Они будут 3 дня лежать мертвые, 3 дня и их будут показывать по телевизору. Когда небо
Повелела, земля исполнила, тогда погибли. В России было всего через верх, и начали заражаться. Балы, вольнодумство, говорить по-французски. Адам пал через обман. Этот будет брать через чрево и требовать свободной воли. От просфоры сыт весь день. Вся Европа встанет на колени перед Россией. Все воочию увидят, что только Россия может умолить Бога. Просите святых угодников Божиих, которые по дню. Они имеют большое дерзновение и большая помощь. Если призвать ангела-хранителя враг, не пускают стрел. Креститесь чаще, он боится креста. Если проезжаете, заросшая река, не пасется стадо, там колдуны сыплют на двудорожие, тридорожие, четырехдорожие, там аварии, там враг прячется, крестите, молитесь. Освящайте святой водой отхожие места, он там любит быть. Смоковница, которая приносит плоды, долго скрипит. Старые молятся, живут, а молодых хоронят. Русь пронесет православную веру до последних дней. Этот век особый у Господа, и венцы особые, бескровные мученики. Не понесут трудов, но если претерпят до конца, будут выше святых. Если даете милостыню, а рука сжимается, лучше не давать, не запишется. Доброхотов любит Господь, 2 лепты от сердца принял выше всех. Все курорты объездил, и никакой помощи, всех врачей, и ничего не получает. Не хлебом единым будет сыт человек, от грехов человек заболевает и начинает творить неподобное. Ум закрыт. Если найдет дорогу в храм, получать при покаянии облегчение. Понуждайте себя, спешите делать добро. Святые Седьмого Вселенского собора, они молятся за нас, они видят всех нас. Это они утвердили догматы до конца века. Им быть, и кто добавит или убавит, анафема. Не знаете, верит ли человеку, прочитайте ангелу-хранителю, и он выдаст себя, или узнаете через человека. Человек начинает в храм ходить, Господь посылает благодать в помощь, враг отходит, затаивается, Господь убирает свои руки, и нужно идти самому. Когда проходит ревность, наступает враг и напоминает греховные мысли, действия. У человека появляется уныние, ропот. Если человек призывает ангела-хранителя, Господь помогает. Ложитесь и поднимайтесь с Господом. Господи, благослови день сей. Последний Лот 3 года поливал Падший Лот 3 года поливал сухое дерево, пока оно не дало листьев. Это знамение, прощение греха. Покаяние вершит все. Нет ему ничего невозможного. Недорого начало, дорог конец. Какой ум, нескудный да свой. Если нет добрых дел, то спасетесь, но как бы из огня, мучениями адскими. Даже намерение идет, как сделанное. Когда накрывают, то говори: Господи, прости все мои грехи, которые не помню, которые не считаю за грехи, и все от юности моей. Не угодно Богу ни трудовая копейка. Если нужен совет, причаститься всем в семье, каждый должен прочитать ангелу-хранителю и натощак держать совет. Как старший скажет, так и поступать. Бог поможет, положит на сердце. Если ребенок пойдет учиться, куда родители не благословили, то какой бы ни был, ничего у него не получится. А если пойдет, куда родители благословят, если ему и не нравится, все пути будут его благословенными. Всего достигнет. Помни заповедь: почитай отца и мать, и долголетен будешь на земле. Где мир и любовь, там Бог.
Бес любит по судам таскать. Если нужно будет приступить порог суда, причаститься, натощак идти, призвать ангела-хранителя, и будешь оправдан. Призывайте Господа почаще, и чего не начнете, во всем успеете. Пишите заявление, что вы православные, хотите называться именем святого, а не номером. Ложитесь и поднимайтесь с Иисусовой молитвой, чтобы час не проходил без молитвы. Сначала нужно прочитать ангелу-хранителю, а затем читайте Иисусову молитву. Поднимайте только сколько надобно на потребу. Больше не берите, одно влечет другое, и так без конца. Если бы мы слушали родителей, то и жизнь была бы другой. Берегите детей называть плохими словами. Не показывайте сердце ваше. Растите их в любви, чаще причащайте. Дай мне, Господи, чего я и просить не умею. Ценнее всего эта молитва. Поступите своими мнением, сохрани мир. Воздаст тебе Господь, сочувствуйте в этом любовь. Если будете много молиться, досаждая друг друга, ничто ваша молитва. Господь не принимает. Любовь покрывает множество грехов. Каждый день ответ за себя. Жизнь дана приобрести вечность. Велика помощь, кто читает, чтите менее при еде. Питается не только тело, а и душа. Жизнь нескладная. Не подчинялись родителям, повышали голос. Никакой мошенник не подступится, если призвать ангела-хранителя. Начиная день, Господи, благослови. Конец дня, слава Тебе, Господи. Благословляется входа и выхода человека, во всем успеете. Больше потерпим, больше получим. Придет время, Господь помилует Россию, когда наполнится мера скорбей. Старайтесь мало знать и больше делать. Только скажи, Господи, благослови, и нечестивец займет твое место. 21 ноября архистратик Михаил в этот день в 12 часов ночи опускает свое крыло в ад и извлекает оттуда грешников. Деница возомнила себе, что он выше Бога, и низвергнут был, и получил имя Сатана. С ним были низвергнуты падшие ангелы. Они 9 дней не видели друг друга и пересвистывались. Вот откуда свист. Сейчас они вышли из преисподней и вошли в людей, и жизнь человеку не мила. Кто положит душу свою за други своя, это любовь, которая покрывает множество грехов. Кто отдавал свою жизнь, тот омывался кровью и проходил в Царство Небесное. Здесь гости, жизнь для приобретения вечности. Возлюбить надо Господа, ближнего, враги. Где мир, любовь, там Бог. Где мира и любви нет, там Бога нет. Компьютер помрачает ум. Удаляйте детей от него. Из сейфов выбросят золото и деньги, положат воду и хлеб. Когда воскреснут Енох, Илия, Иоанн Богослов, закроется дверь покаяния. Будет печать Антихриста на лоб и руку, как в православии помазание. Вы в ответе за детей. Если вы их не научатся молиться, кто их научит? Ненаученный будет погибать. Он и рад бы помолиться, да не знает как. Тяжело за наши грехи. Не могут воздерживаться. Зависимость, чай, кофе, водка, наркотики, смертный приговор. Кротость и смирение побеждают зло. Огонь огнем не погасишь. Вы не мстите, я отмщение, я воздам.
Если вас хвалят, то вы получили уже свое. Дьявол ловит человека до последней минуты. Мы не заботимся о своем спасении, как он о нашей погибели. О теле заботимся и время найдем. На вечерних молитвах 15 минут кое-как соберемся и судачим, и час пройдет, не заметим. Царство небесное даром не дается. Все спасение в любви. Кто будет призывать Господа, тот не будет ощущать тяжести голода. Антихрист будет из Германии, инженер-ракетчик, тих, миролюбив, ненавидящий неправду, благообразен, очень умен. В каждой стране будет его наместник. То ведут людей нестроениями, что и жить не будет хотеться, и выберут его. Когда придет силу, прекратит литургию, и тогда небо заключится, и не будет ни дождя, ни росы, и увидят себя обманутыми те, кто его ждал. Кротость, глубину имейте, изберет только их Господь. Утешайте друг друга, любите друг друга. Вера останется только в средней полосе России. С православных будут срывать кресты, чтобы остаться в живых. Как избивали колдунов в Ветхом Завете, так будут избивать экстрасенсов. Блажен, кто не услышит и не увидит облика его. Кто живет не для себя, а для других, приобретает вечность. Он уравновешен. Гордому Господь противится, лишь смиренным дает благодать. Дали много серебра воинам, и те распускали слухи. 2 жида на базаре говорили, говорят, Христос воскрес. Да нет, яйца бы эти покраснели, тут же яйца покраснели. Весь базар это увидел. И послал Господь апостолов, во всю землю была насажена вера повсюду. Апостол Фома был в Индии и представился царю архитектором. Царь заказал дворец, дал много денег, и раздавал апостол Фома все, что на дворец, нищим. Когда донесли царю, тот велел арестовать и казнить. И пришел ночью умерший брат к царю и просил хоть комнату в этом дворце, который был на небе. И отпустил царь Фому, и крестилась вся Индия. Спаси меня, Господи, и же Твоими судьбами, чтобы узаконить детей, венчайтесь. Если нет возможности, читайте Благовещенский акафист, делайте дома монастырь, а не стремитесь в монастырь. Не попил чай, кофе дня не начинает. Вот и вся несвобода, а тем более пьянство и наркомания. От мата и окурков ушла вода. Природа изменилась от греха. Причащайте детей почаще, исцеляйте их. В пост готовьтесь к искушению. Будет мстить за добро. Мы должники у него, и он имеет власть, и скорбями спасает нас. Смиряйтесь и превознесетесь, кто превозносится, низко будут. Когда человек смиряется, угоден Богу. На кого возрю? Только на смиренного. Великомученица Варвара никогда не знала Бога, никогда не выходила из дворца, познала Бога, наблюдая за природой, стала мученицей. Раненые в бою просили ее причастить, и она ходила и причащала. И если не будет священника, просить ее, и она причастит. Вид у людей в последнее время будет неблагоприятен. Рост будет 1,5 метра, доживать до 30 лет. Благодать уходит больше и больше. Вода уходит и исчезает. Это знамение последних времен. Причащайтесь почаще. Сейчас мать не выдерживает своего ребенка, бьет и убивает его. Не дай Бог, говорит ребенку плохие слова, чтобы они ничего не слышали, ничего плохого. Только ласка и любовь благоприятно действует на детей. Они выглядят по-другому, везде благоприятно. Перед школой
Читайте, Царю Небесный, обратно достойно есть. Делайте дома монастырь, не стремитесь в монастырь. Не стремитесь монашество принимать, молитесь на ходу. И в монастыре не все спасутся, и в миру не все погибнут. Пред человеком оправдаешься, а пред Богом нет. Господь уходил ночью и молился. Ночь благоприятна для молитвы. 1 минута за 10. 2 кафизма идут за весь псалтирь. Ночью прекращается мат, и идет большая помощь Божия. После ночной молитвы нельзя ни есть, ни пить, ни разговаривать. Если попьешь, 12 земных поклонов нужно сделать. Перед чтением молитв надо попросить ангела-хранителя: помоги мне. Молиться тяжело, судачить легко. У Ленина растут волосы и когти. Когда придет Антихрист, он передаст ему власть. Господь освободит от зависимостей, если будете просить святых по каждому дню. Монашество выше всего стоит. Порешить легко, а как начнете молиться — искушение. Причащайтесь часто, чтобы не было нареканий. Причащайтесь в разных храмах. В первые века причащались каждый день, потом реже и реже. 1 раз в неделю и праздники, потом раз в пост, потом 1 раз в год на Пасху. Папа Павел II перед смертью покаялся за всех, что отступили от православия. Своей головой думайте, а не что вам дадут. Ложитесь спать, Господи благослови, и призвать ангела-хранителя. Встали, Господи, благослови и нанести на себя крестные знамения. Пока спишь, враг сплетает свои козни. Если скажешь: Господи, благослови, и перекрестишься, все козни вражьи будут разрушены. Говорить: если поможешь мне, сделаю, а не поможешь, не сделаю. Вызвали к доске: ангел-хранитель, помоги мне. Перед экзаменом причаститесь, прочитайте 50 раз ангелу-хранителю и переступайте через аудиторию, сдадите. Экстрасенс служит бесу. Человек идет к экстрасенсу, и тот переселяет беса из одного места в другое, и только еще усиливается. Если бы повесили вывеску «Не экстрасенс, а колдун», никто бы не пошел. Игрушки у детей, чтобы были благородные, красивые, а не змеи, крокодилы, динозавры. Нечистота привлекает нечистоту. Один юродивый предсказал, что должен погибнуть город, и должно быть покаяние. И весь город 3 дня постился и каялся, и туча пошла на лес, и камни летели с неба, и от леса ничего не осталось. Один перетянул всех грешников и отмолил. Бог зрит на сердце, делайте в тайне, чтобы враг не обкрадывал. Слезы из глаз обкрадывает враг. Внутреннее сердечное покаяние не обкрадывает враг. Все святые проходили эту греховную жизнь, но каялись и жили в Боге, и сподобились Царства Небесного. Скромность украшает человека, помнящий час смерти, да не погрешит. Кто держит пост в понедельник, и ангел-хранитель призывает, отъемлется страх смерти, и узнает день и час смерти. Первые слова Иоанна Крестителя: «Покайтесь, ибо приблизилось Царство Небесное». Меньше, больше в Царстве Небесном. Меньше Господь, больше Иоанн Креститель. Он старше на 6 месяцев. Век для души. Как для души не найти, а для тела все найдем, и квартиру наймем. Вифлеемские младенцы, первые новомученики, 14 тысяч младенцев. Ирод, увидев себя обманутым, оцепил Вифлеем войсками. На кресте разрушался ад,
И стал внушать сатана, чтобы кричали: «Сойди с креста, и мы уверуем». Просите у младенцев в этот день недорого начало, дорог конец. Кому много прощает Господь, тот много любит. Мария Магдалина одна стояла у креста, и ей первой явился Господь. Утренние молитвы — благословение на весь день. Вечерние молитвы — прощение грехов, кроме смертных, которые надо исповедовать. Спешите делать добро, и спасетесь. Смиряйте души ваши, каждый день читайте: «Избавь меня от проклятой гордыни, дай Твое святое смирение». Господь помогает всем, кто призывает имя Господа. Отъемлется страх смерти, и нет болей. В язычников не вмещалось это. Апостол Павел больше всех потрудился во славу Божию. Единственный был восхищен до третьего неба. Вот к чему стремились подвижники всех веков и всех народов. Мы, причастившись, приобретаем Дух Святый, Господь дает нам силу. Чаще пользуйтесь святыней, крестным знаменем. Кропите отхожие места, а не там, где люди, они боятся, в канализации и в туалете. Причащайтесь чаще. Бог сильнее, как крестное знамение наносится, так козни все разлетаются. Исаак поклонился, не перекрестившись, Господу с ангелами, и он взял его в работу. Он связывает человека, но как перекрестишься, так отлетает. Покаяние больше всех не выносит нечистый дух. Это самая большая добродетель. Сколько разбойников стало святыми. Не осуждайте человека, не знайте, какая кончина будет. Образ Божий на каждом человеке. Все знают, что вы мои ученики, если будет мир между вами. Призывайте ангела-хранителя, отгонять демоническую силу. Чтобы не впасть в прелесть, надо призывать ангела-хранителя. Если держите понедельник, отъемлется страх смерти. На Пасху разговелся, а понедельник держи. Будете знать день смерти. Спешите делать добро, понуждать себя надо. Только нудница наследует Царство Небесное. Господь зрит в сердце человека. Перед человеком оправдаешься, перед Богом нет. Чтобы час не прошел без молитвы. Мы — поколение Иафета. Любит Господь Россию и спасает ее своим промыслом. Богатейте на небе, а не здесь, на земле. Молитесь на ходу. Если бы мы жили в Боге с детства, то не несли бы столько страданий. Этот путь самый спасительный. Только призывайте Бога, и будет легче. Слава Божия не как человеческая. Слава Божия прославляет вовек. Человеческая только до могилы. И забыли. Феодосий Печерский заживо творил чудеса. От него спасались многие. Он слетал к гробу Господню на демоне. Клокбук потерял на дороге. Бес его предупредил, чтобы он не рассказывал. А он рассказал и всю жизнь терпел сильной скорби. Он ему мстил. Когда не знаете, как поступать и что сказать, призовите ангела-хранителя. Последние будут спасаться скорбями и болезнями, и будут выше святых, только будьте в Боге. Кто хочет быть старше, должен быть всем слугой, спасение во смирение. Господь показал нам свое смирение. Ищите правды Божией, здесь мы гости, туда стремитесь. Утешайте, помогайте друг другу, любите друг друга. И враги ваши. Любовь покрывает множество грехов. Будьте всегда готовы. Утром встали, Господи, благослови. Садитесь за трапезу, Отче наша Богородицу, и крестите стол в течение дня Иисусову молитву. Господь прославляет тех, кто прославлял Его здесь. Просить у Полиекта можно пол ребенка. Он один может умолить и дать нужный пол.
Как почувствовали, что забеременели, так и просите. Где мир и любовь, там Бог. Ложитесь и поднимайтесь с Богом. С утра призовите ангела-хранителя, будьте желанны. Он подскажет, и ложь увидите. Если ты, Господи, поможешь, сделаю, не поможешь, не сделаю. Так просите, смиряйте души ваши. Деница не поклонился Господу и был низвергнут архистратегом Михаилом в лаву, и с ним 3 восставших ангелов. 9 дней они не видели друг друга и пересвистывались, вот откуда свист. 3 раза отрекался Петр от Господа и 3 раза исповедовал Господа, как слышал голос петуха. Вспоминал и всю жизнь плакал, носил на себе вериги. Они были в археологическом музее. Когда пошло беззаконие, вериги подменили. Нельзя уповать на себя, только на Господа. Господи, помоги, сделаю, не поможешь, не сделаю. Во время пыток отъемлется страх смерти и боль. Творились чудеса. Будьте в Боге, Господь будет с вами. Поминайте покойников, они ждут ваших молитв больше, чем голодной пищи. По молитвам они будут переселяться выше и выше. Ночная псалтырь от малого и до 7 колена. Кто в Боге, достаточно и 2 часа поспать. Правда все равно выйдет, как бы ни была спрятана. Ложь тоже выйдет. 7 вселенских соборов подписали: Русь святая, храни веру православную, ибо нет иного пути ко спасению. Делайте дом монастырь. Праведник верою жив будет. Святые отцы верили и уповали на Господа. Еще здесь они творили чудеса на земле. Каждый день читайте: все святые, молите Бога о мне грешном 50 раз. Святый ангел Божий, моли Бога о мне грешном 50 раз. Весь день будет складываться, и вредный человек не будет иметь успеха. 150 раз Богородица. Будете находиться под покровом Божьей Матери, весь дом под ее покровом. Сергию Радонежскому она являлась 1 раз, Серафиму Саровскому 12 раз. Он возобновил правила Богородицы. Царь Соломон был юн и просил у Бога мудрости и справедливости, чтобы править народом. Просил не для себя, а для народа, и Господь ему дал премудрости, которой ни у кого никогда не было. Когда Господь воскрес, Он вывел всех из ада, а Соломона нет. Он ему сказал: ты сам выйдешь. И Соломон начал шагами мерить ад. Бесы спросили его: что ты делаешь? Ты вот, буду храм строить. И бесы выгнали его из ада. Когда касается благодать, человек переменяется, становится иным. Родные не узнает: ты не сын мой. В Царстве Небесном ни есть, ни пить не хочется. Не будет ни холодно, ни жарко. Общаться будут мыслью. Недорого начало, дорог конец. Причащайтесь в дорогу всегда. На отчитке бес кричал: я бы их всех взял, но они тяжелы. Причастились, поэтому и остались живы. Причастие держится 3 дня. Держите пост в среду и пятницу. Если часто причащаться, и неплодная утроба становится плодной, семя неплодное плодным, живым. Причащайтесь почаще. Святые достигали большой высоты искренностью, смирением, преданностью. Макарий Великий Египетский пришел в келью, а бес лежит на кровати. Он смирился и полез под кровать. Не выдержал бес смирения и убежал. Деница был самый первый и брал благодать у Бога и раздавал ангелам. 333 тысячи миллиардов были свергнуты с неба.
с 1917 года их власть. И правда, только на названии газеты. Закройте дверь, чтобы никто не видел и не слышал, и взывайте к Господу. Нет ничего больше, чем быть в Боге. Испытавшие все блага это признали. Замужний печется о муже и детях, а незнамужний о Боге. Быть в мире, любви и согласии, в этом законы пророки. Ничего не принесли в этот мир, ничего и не возьмем. Чтобы день не проходил даром, сделали добро. На мытарствах ангел-хранитель будет давать откуп. Костромские святые умолят Бога и остановятся китайцы около берега Волги. 7 лет будут переплавлять оружие на железо. За час 1 000 000 китайцев погибнет. Не показывайте детям сердце, примером исправляйте. На кого возрет око на смиренного? Каждый день просите: избавь меня, Господи, от проклятой гордыни, дай Твое святое смирение. Держите дома икону, София премудрость Божия будет вразумлять. Чтобы пришли из плена, читать тропарь Георгию Победоносцу. Хоть одно слово надо знать по-китайски, не тронет. Провизию с собой брать не будут вспаривать животы православным и есть. Ищите престольные праздники, 1 литургия за 40, 1 причастие за 40. Эшелон. Это как на концерте или в театре. Сидят люди в зале и выходят к ним и говорят: вы выйдете, мешаете вести концерт. Так и будет и при Антихристе. Будут арестованы и избранные, которые мешают, то есть молитвенники. Их повезут на север, довезут до Енисея, затем на пароме и дальше. Там еще и при Сталине построили лагеря, и тогда реки пойдут вспять. Северные реки, впадающие в Ледовитый океан, потекут в другом направлении. На земле начнутся нестроения. Сейчас нет любви, ни семейной, никакой. Пока стоял в очередь с бидоном за молоком, здоровались, а купил корову, здороваться перестали. Родительское благословение на уровне Божьего. За то, что не послушались родителей, до конца дней будете скорбеть. Последнее время скорбей. Благодарите Господа, будете приобретать, а роптать терять. Ни одного брака не было невенчанного. Держите старины. Зачем нам чужое? У нас свое есть, родное, кровное. Антихрист придет под видом добра, но будет трепетать и бояться России. Только благодарите за все, за то, что скорбели и болели. Время последнее, время скорбей. Помните, что мы смертны. Будьте в Боге. Бренная плоть не выдерживает благодати Божией. Стража попадала, когда воскрес Христос.